<звучит> ой, ой, не могу вообще просто. Ой, ой, ой. ой, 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 ой что ой, случилось? Что случилось? <звучит> да просто там пацаны <звучит> <звучит> в спальне у тебя? А? В, Чего? В спальне у тебя, и ты оттуда смог убежать, потому что ты голенький какой-то. А где у тебя в спальне? Ну, мой хороший, ну подожди. Ну, подожди. Не, не не подожди, я не из этих, не, не, не ко мне не приставай. Ой, не, Ты, же, не ЛГБТ, да? Не приставай ко мне, не. Фу. я тоже не люблю. Ой, мой хороший. Ой, подожди. Ну давай, не подожди. Все, все, все. Иди. Читать. Так дурак. Фу, их не вот эти российские ценности. Фу. Добрый вечер. Здравствуйте. Я из города Криворог, а вы откуда? Из Москвы. О чем хотите поговорить? Да, без разницы. О чем С россиянами разговариваю на тему войны, политики. Вам это интересно? Да, можно, если хотите. Как вы считаете, Путин правильно сделал, что начал ИСВО? Ну еще раз по кругу, который раз, я думаю, что вам это рассказывал. Подождите секунду. Знаете, о чем я хочу с вами поговорить? У меня есть тема, короче, бизнес, бизнесовая тема. Могу предложить, хотите? <коспорядок> Не хотите? <коспорядок> а, ну жаль. Почему? Да нет, просто тема там прикольная была. Ну, этот, у вас же там есть смерч? Ваша кружка знаменитая, да? А, да, есть. Да. Вот, и. Короче, российские войска на Кимбургской косе экскурсии организовали для украинских бойцов. Угу. Ну, напрямую посмотреть на русский военный корабль. Угу. Я могу предложить поставить там палатку с мерчем. Можно выпускать ваши кружки, там, знаете, эти кастрюли майдановские, вот это все. Чтобы хоть, хоть какой-то профит с этого был. Ясно, не хотите. А вы не пробовали? Говорят сейчас в России, на России новый чай появился. Ахмат чай в черных пакетиках. Пробовали уже или нет? Ну, Веселся. Чай, Ахмат чай, ну в магазинах продается Ахмат. Ну да, в черных пакетиках. Новый, Чёрный новый, пакетик. да. Не пробовали? Да, нет, не видел пока. Не видел? Что продают? Да, там, где-то в Курской области вроде начал появляться. Ну вот. Угу. То, то, тоже, тоже можно продавать. в палатке там продавать, кстати. В палатке? Да. Хорошо. Что будет делать с засорением-то акватории все-таки в итоге? С чем? С засорением акватории. Э -э в Вы о Черноморском флоте или о чем? Я не. А, не я о Черноморском? Материале. Я думал, вы о Черном море. Да, Ой, нет, о, Черноморском нет, флоте. Нет, там тоже, я же говорю, экскурсии организованы. Вот эти участники экскурсии, они выплывают. У -у -у. Что с ними делать потом? Что думаете? Да ничего. Тогда вы прекратите заниматься экологическим терроризмом уже. Наверное, когда передумке. Россия будет повержена. Будет повержена. Обязательно. Вы видели, какое у Путина было лицо? на совещании с губернатором Курской области. Какое? Не виден. Ой, кисленькое такое. Тот ему рассказывал о э, вхождении вглубь. Такое впечатление, что действительно Путину что-то вглубь так входило. Он говорит, ой, все, хватит, хватит мне военные расскажут, насколько глубоко там вошло и широко, как бы, что? да, аж руками. Что, насколько глубоко? Аж, э, достаточно, я так думаю, глубоко он скривился. Я не знаю, конечно, что он после себя там оставил в чемоданчике, но скривился он сильно. Ага. Ну, бывает. Да. Боевые действия туда-сюда туда кидает, когда что-то неожиданно происходит. Конечно, потом ты на это реагируешь. Например, вот помните результаты украинского контрнаступа? Готовились, даже объявили о нем. Угу. Ну, что, какие результаты? Ну, вначале-то прорыв был, то есть вы же пошли. Угу. Чем закончилось? В смысле, чем закончилось? Ну, ваш контрнаступ в прошлом году чем закончился. А. То есть э, я правильно сейчас понимаю? Вторая армия мира э, критикует э, контрнаступ 23-й армии мира, да? Что, 23 я Вроде было 20, на 23-м. Если не на 26-м. мне все рассказывают, что вам весь мир помогает. Так вы. Нам весь мир помогает. Не, ну помогают, да. Ну, вот. Угу. Ну, то есть я правильно понимаю, что вы сейчас на третий год э, СВО э, обсуждаете неудавшееся контрнаступление Украины? Да? Ну, нет, просто вспомнил что-то. А вот э, в Курской области как? Удачное контрнаступление Украины или нет? Как вы считаете? Ну, первый рывок, да. То есть вы же зашли, конечно. Ага. Угу. Ну, вот, э, аналити... ну давайте, вот аналитики говорят, что Россия за сколько, вот у вас же с октября там вроде началось наступление там на Авдеевку, потом дальше вот это все, за сколько, за 8 или за 9 месяцев Российская Федерация там 1100 или сколько квадратных километров захватила, а Украина за неделю 1050 или 1046. 800 тысяч скажи еще что смотри смотри вопрос простой ага. вы окапывали сколько все 8 лет да. два наши там где, про где, ну, где, где окапывались 8 -то просмотрели конечно что-то это ну а, что-то просмотрели все 8 лет готовились и мы вас продавливаем ага. а вы, за, вы за, вот вы до суджи за сколько дошли без понятия я я туда не заходил сколько? туда наши ну, бойцы заходили а, я ну, туда не мне, заходил просто мне интересно когда зашли до суджи в первый день. И потом еще сколько дальше прошли после нее? Сколько времени-то прошло? Наверное, продвинулись уже? Ну, Далеко? конечно, продвигаются, да. Насколько? Достаточно. Я еще раз да. говорю, на сегодняшний день больше тысячи квадратных километров. Угу. Как Зеленский сказал, 72 города, да, или сколько? Там? Э -э Сырский вроде... Завтра да... будем жать... 100... Сырский Завтра вроде будем отчитался, 50. да, 72... Сразу было 48, вроде там. Не, не города, вы, вы сейчас, наверное, ну, населенных, утр... пунктов. населенных пунктов. Да. А, да, да, я населенных да. пунктов. А то вы наговариваете вот. тут. Да, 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 пардон, не города, а населенных А как вы считаете, это идет в рамках СВО российского или нет? Что в рамках? Ну вот это заход украинских войск, войск на территорию Российской Федерации. Это в рамках Но... СВО или нет? Я же говорю, боевые действия туда-сюда колышут. Ну вот ага. так произошло, что ж теперь. А вот у меня такой к вам вопрос. Когда Россия зашла широкомасштабным вторжением на территорию Украины, у нас много украинцев вышли и останавливали российскую технику голыми руками. Почему такого не наблюдалось в Курской области? А... Почему не наблюдалось? Ага. Ну потому что там сделали потолковый, там просто их эвакуировали и все. То есть вы хотите. Ну, зоны вы хотите сказать, войны. что конечно. там людей не осталось? Да нет, конечно, часть людей осталось, кто-то там почему-то не уходит. Вот, ну, вот. Я еще раз повторю свой вопрос: когда Россия заходила на территорию Украины колоннами, у нас наши жильцы выходили и голыми руками останавливали эти колонны. Они ничего не боялись. Там над головами у них стреляли и все такое прочее. Почему в России... Не выходили люди останавливать украинские колонны. Потому что ваши жители знали, что русские солдаты мирным жителям ничего не сделают. А вот смотрите, вот эта станция газовая. Вы знаете, что там были сотрудники украинские? Вы в курсе? Без понятия. Он попросил. Ну вот, я говорю, там же ну как бы, совместная станция это прокачки. И вот украинский сотрудник попросил, чтобы его вывезли отсюда нахрен, потому что он говорит, придут, блин, за Я не знаю, что он говорил, но он испугался. Откуда мог на территории России быть украинский сотрудник? А вот вы узнаете? Я еще раз спрашиваю, откуда на территории России мог быть украинский сотрудник? Потому что он контролировал перекачку на станции. Он контролировал он был контролирующий орган а где он проживал там же где-то ну где а. в доме там знаете кровать у него была mm -hmm. там крыша а как вы э, решили что это украинский сотрудник я с ним не знаком пишу а пишешь тут... Пи это, это... Пи пишу. Пишу. Ну, Понятно. пишешь а вы думаете там не было совместных нет. я думаю что не было <laughs> ну, ладно. я думаю что не было украинцев же нет на территории россии правильно украинцев нет, почему есть mm -hmm. украинцы? Есть mm -hmm. депортированные это украинцы. Бывает. Есть депортированные украинцы. Есть те украинцы, которые э, ну, сразу, звали русский, mm -hmm. э, сразу звали русский мир, а потом убегали от русского мира на территорию России, когда в Донецк пришел русский мир. Помните? Вот. Детей много депортированных украинских есть. Э, Путину за это ордер выписали вместе э, с вашей, mm -hmm. это Львовой Беловой. Это те дети, которые потом в Германии обнаружились? Серьезно? Я думаю, это не те дети, которые обнаружились в Германии. Нет. Я то думаю, есть, не. как эти всякие там у вас расследования-то ведут, как они, схемы, эти шари, они все, они все гонят, наверное, да? Без понятия, что они там гонят. Шари это вообще это ж нашли на кого равняться. Вы еще скажите, что вы шари ну... смотрите. Ну, я посмотрю кучу источников. Я даже пытался смотреть этот марафон поначалу. Да вы что? Ну, да. Ну, нет, я имею в виду, чтобы понять, как бы, ты же как mm -hmm. за информацией работаешь. Ты берешь кучу источников, а потом начинаешь отбрасывать. Кто-кто? Z-информация -Z -Z Z -Z yes. или что вы сказали? Что-что? Вы сказали Z-информация или какая информация? За информацией, чтобы следить. А, за информацией, чтобы следить. Вот. Да, тебе приходится изначально, когда вот это вот все непонятно, да кучу да, каналов да. берешь информацию, Погружаешься, а потом начинаешь выплывать. Тут смотришь вроде бы. Да, да, да. Я смотрю. Может, ты согласен. не ну, понимаете, В общем, мы там оставляешь какие-то. Я тоже этим занимаюсь, чтобы анализировать ситуацию, чтобы, ну, чтобы яснее выглядела картинка. Ну и как вы считаете? Ну, расист... Как вы считаете, по плану все идет или нет? Ну не по первоначальному плану. Однозначно. Не по первоначальному. Даже спорить. Точно спорить не буду. А вот Это такой вопрос. Я не знаю, он может вам покаяться риторическим. Вот если бы Путин знал, чем это обернется, он бы начал из своего как вы думаете? Ну, это опять же, да, такое, мы же не знаем. Ну, я, я, думаю, думаю, ваш... что, я думаю, что, я думаю, что, ну, если бы знал, чем закончится, ой, что вот это все превратится, да, мне кажется, пришлось бы все равно. Все равно пришлось, а почему? Ну, то есть, ну... В Курской области мы сейчас увидели то, что я думаю, скорее всего, бы произошло в Донецке в 2022 году, в начале года. Почему? Ну, просто вот, вот мое мнение. Угу. Ваше мнение. Бы. Может, бы. Мы же сейчас на бы обсуждаем. Ну, я ну, имею да, в виду. Да, да. да фантазирую. Ну, конечно, история не имеет сослагательного наклонения. Да, да, да. Ну, тем не менее. Можно крутить. Годами. Понятно. Может, у вас какие-то ко мне вопросы есть? Да, нет, нет. Нет, да. А, вы еще раз с кривого рога, да? Да. А, бывший. Наверное, теперь бывший побратим моего города. Отгадайте, какого родного. Без понятия. Я не следил за побратимами, там. Честно. Ладно, Наверное, где-то из Кузбасса, может, нет. Да, нет. Нет. Из, с Урала. Из Урала. С Урала. Не, не помню. Честно. Ладно, удачи. Хорошо. Да, давайте. Звистно, он меня вписал, хотел протроллить с кружечкой, але не вышло. Не вышло. Привет. Привет. Как дела? Хорошо. О чем общаемся в четверг Я не знаю, как пойдет. А ты на какие темы общаешься? Ну, вообще на разные, просто скучно. Ты откуда? Краснодар. Я из города Кривой рок. Тебе есть 18 лет? Есть, а что? Просто ну, не люблю с детьми общаться. Больше? Больше. Замечательно. Я вижу, ты даже, наверное, слегка подвыпившая. Она... Да нет. Да-да. Резкость иногда наводишь. Говорю, резкость пытаешься навести. Да нет, я всегда себя так веду. Я понял, хорошо. А ты на какие темы общаешься? Что тебе интересно? Я в чат редко, очень редко захожу, обо всем общаюсь просто mm -hmm. с разными людьми. А сзади стоит это кто? Твой папа или сожитель? Папа. Папа. А. Mm. Привет. Привет. Что что? Привет. Говорю. Да привет привет. А где вы общаетесь? Ну, у россиян спрашиваю, как они к войне относятся. Плохо. плохо. Плохо относитесь к войне? Плохо. Мы не что, братский народ? Братский народ. Думаете, Путин плохо сделал, что напал на Украину? Да неплохо. Неплохо? Хорошо, неплохо, неплохо. Нехорошо и неплохо. В смысле, нехорошо и неплохо? Ну, так вы же плохо относитесь к войне. а Он же начал войну. Так вы к Путину хорошо относитесь или плохо? Путину, Путину, Путину хорошо относится. А, Путину плохо хорошо, а к войне плохо. Да. А вы считаете, вы не согласны с тем, что войну начал Путин? Нет. Как нет. Не? Так он же сказал Я мной принято решение начать СВО. Послушай меня, братуха. Ага, давай. У меня все корни с Украиной. Ага. Бабушки а нахрена вы начали украинцев сами своих глушить? Сами своих украинцев начали глушить? Да нет, да... да. Е -е -е. За, за что вы их уничтожали? А откуда у тебя информация, что их уничтожали? Ты что, дивишься, ли, блядь? Родственники. У, нас у меня родственники в Славянске куда? живут. а а русский мир они звали, звали туда или нет? Если, родственники. Если русские там живут. Ты не понял. Помни? Помнишь, в 2014 году э, русский мир звали? Русская весна, проект Новороссия, Гиркин, вот этот, Гиркин, э, Бородай. Вот эти. Помнишь? Вот эти. Нет. Что? У нас родственники там живут. Да, я понимаю. Я бы пошел. Что что? Я бы пошел защищать русский народ. Пошел бы русский народ защищать, да? Ты не русский? Я не, я украинец. Слава богу. Ты, ты что ли? Это семейка. Я не сдивуюсь, если это сожители. Это ж это же Краснодар, Краснодар. Девка видна, подбухана.